Посмотри на мой кубик, там всегда 20. С этой бандой лучше вообще не связываться. Put up, put up, put up, put up. Oh. Yeah. Silent Go. Infernal Engine. Подпишись, если хочешь такие же криты. Всем привет! Мы находимся на тестовом сервере, у нас первый сезон. Это сезон, где сейчас новички. В данном видео мы рассмотрим боссов, которых нам предстоит здесь бить, и герой, которого мы получим за выполнение цепочек заданий. Также помимо героя мы будем получать хлеб, крутки, камни, кристаллы, свитки и прочие плюшки, просто выполняя задания за подземелье и также за континентальных боссов. Если вы раньше не играли, то в принципе, сейчас я вам покажу, что тут вообще. Мы выбираем данжи, которые мы в приоритете будем бить. С них мы будем получать дополнительную награду и также вот эти вот кристальчики. Тут есть ограничения, сколько можно максимум с данжа получить. И еженедельный лимит именно с данжей у нас будет 60. Остальное все мы получаем именно с боссов. Ну что ж, приступим к обзорчику. Если вы хотите поддержать канал, сделать вы это можете просто введя мой код создателя в ежемесячном разделе магазина прямо в игре. Код вы видите на экране. Тем самым вы разблокируете себе скидочные наборы по очень выгодным ценам и получите подарок кубик Гелиолита. И вы можете осуществлять свои внутриигровые покупки по моей ссылке в описании каждого видео на платформе BuffBuff по очень выгодным ценам. Намного дешевле, чем в игре. Герой, которого мы будем получать за выполнение заданий, это герой поддержки омертвления, Утиор. Пассивный навык его, когда любой другой герой умирает, он получает 10% готовности абсолютного навыка. Очень хорошо заходит на арену. Тем более у новичков боевой навык у нас накладывает запрет лечения и штраф к атаке на область 3/3 квадрат. И ультимейт он накладывает на всех союзников усиление защиты и воскрешение при гибели. То есть, когда наши союзники будут умирать, они в итоге воскреснут. Тоже как бы намек такой под арену. Также по окончанию сезона, в переходе в новый сезон у нас будет сундучки с наградами за клипситру. Там мы можем уже купить пробуждение на него. И, собственно, посмотрим, что дают его пробуждение. Первое пробуждение после гибели союзника он лечит на 15% максимум здоровья у Теора. Второе пробуждение накладывает длительное восстановление, когда у него здоровье опускается ниже 60%. Третье пробуждение дает ускор. Четвертое точность. И пятое, это самое имбовое, оно на старте сокращает готовность абсолютного навыка на 5. То есть на старте мы очень быстро сможем скастовать наш ультимейт. Каждый босс имеет свой модификатор, и уже под это мы должны подбирать команды, которыми мы будем бить. Есть, в принципе, старые видео, но так как механика вообще полностью в игре поменялась, в первом сезоне теперь доступен полностью весь пул героев, поэтому команды будут очень сильно отличаться, потому что и питомцы появились, их раньше не было, и, в принципе, очень много других героев, которых можно будет использовать, новые школы и так далее. Поэтому, скорее всего, все старые видео будут не актуальны, поэтому будем что-то думать уже, подбирая новые команды, учитывая новые реалии. В этом видео пока что просто будет обзор, чтобы вы примерно понимали, может, идеи какие-то появятся, кого вам лучше из баннеров выкручивать и так далее. У нас на тестовом сервере сейчас идет вторая неделя, чтобы вы понимали, опять-таки, если вы играете первый раз, да, то, соответственно, вы не в курсе. На первой неделе нам нужно будет отбить 2 боссов, на второй неделе нам нужно будет отбить уже 4 боссов. Вот сейчас у нас на тестовом идет вторая неделя. И на третьей неделе, на последняя, нужно будет отбить всех 6 боссов. Каждого героя можно использовать только один раз на одном боссе. То есть нам нужно в итоге собрать 6 разных команд, где герои наши дублироваться не будут. Рассмотрим же самих боссов. Босс Телендор, призванный героем боец с наибольшим параметром атаки, наносит на 240% больше урона. И эффекты лечения и щиты героев усиливаются на 50%. По навыкам героя пассивка. Абсолютный навык игнорирует 10% защиты врага за каждое повторение эффекта сбор и расходования при его использовании. Боевой навык наносит урон сияния всем врагам вокруг, тоже боевой навык. И ультимейт призывает лунный дождь на 6 секунд
который наносит урон сиянием каждые четверть секунды. Может шестикратно поразить каждого врага. Под врагом подразумеваемся мы. Также победа над любым врагом увеличивает продолжительность лунного дождя на 1 секунду. Также от того, сколько он эффектов сбора накопил, будет зависеть усилитель именно его ульты. Если один эффект сбора, может дополнительно трехкратно поразить каждого врага. Если два эффекта сбора, то сокращают интервал между использованием лучами на 0,2 секунды. То есть не 4 луча за секунду, а 5. И при 3 эффектах сбора лучи будут атаковать в первую очередь нас, нашего героя, с наименьшим параметром здоровья текущим. И также, если этот враг погибает, то есть наш герой, то последующий урон лучей увеличивается на 20%. Также босс гарантированно активирует эффект поглощения 3 повторений эффекта сбор при использовании этого навыка. Каждое его применение увеличивает лимит лучей на 1. Сейчас посмотрим, как это все происходит. Я на бум вообще сейчас просто выставлю разных героев, что особо значения им не придавайте. Питомца у меня пока нету. Потом скрафчу тоже. Герои без шмоток, поэтому они сейчас, скорее всего, просто лягут и все. Тут нам нужно будет по-любому герои поддержки, которые будут рассеивать усиление с него. Иначе нам тут просто будет хана. То есть в момент ульты на нем не должно быть эффектов сбора. Мы должны их будем снимать, чтобы он тем более не бафался лишний раз. И усиленная ульта, чтобы по нам не прилетала. Босс Васка. Каждый раз, когда абсолютный навык героя наносит урон противнику, урон следующего абсолютного навыка увеличивается на 10%. Также, когда на босса наложено ослабление, уменьшение лечения, либо инверсия лечения, наносимый им урон увеличивается на 30%. Пассивный навык его, когда босс или призванные им бойцы наносят урон, босс восстанавливает здоровье. За каждый 1 000 000 единиц полученного лечения накладывает на всех вражеских героев одно повторение эффекта штраф к атаке 3%, которому невозможно сопротивляться, а также нельзя рассеять. Эффект суммируется до 30 раз, и срок действия не ограничен. То есть, если на 30 стаков он нас настакает, каждый по 3%, это 90% урона у нас будет идти просто никуда. Боевой навык призывает 2 духов на 6 секунд и дает им усиление атаки на 40% и увеличение скорости атаки. И ультимейт наносит по всей карте урон омертвлением всем врагам и призывает одного духа возле каждой цели, которой был нанесен урон на 24 секунды. Также за одно применение навыка он может призвать до 5 духов, то есть не больше. Также сейчас посмотрим, что у нас тут в итоге происходит. Если не ошибаюсь, мы этого босса били в 1 сезоне призывом вообще. И неплохо там, кстати, все получалось. Хотя на призыв вроде как там, по описанию, да, типа Телендор, но в итоге сюда через Лильванис команда зашла намного лучше. Вот такой вот, так сказать, зомби-апокалипсис у нас образуется здесь в итоге. Босс Twitch на 50% увеличивает урон, наносимый зональным эффектом навыка героя. Также за каждое рассеянное или отраженное повторение ослабления герой получает одно повторение усиления атаки на 0,5%. Суммируется бессрочно до 200 раз, то есть на 100% мы можем увеличить себе атаку. Все эти усиления, если что, касаются именно нас. Тут их 3 у нас. Пассивный навык при каждом использовании эффекта яд на враге. Любым навыком, кроме пассивного, босс 30% шансом наносит цели дополнительный урон ядом и накладывает одно повторение яд на 15 секунд. Боевой навык выпускает 5 стрел в случайную цель и наносит урон ядом, и также имеет 30% шанс наложить на нас яд на 15 секунд. Ульта бьет у нас ромбом 3 на 3, совершает 3 удара по выбранной области, каждый из которых наносит урон ядом и может с вероятностью 30% вызвать двукратное повторение эффекта яд на 15 секунд. Также за каждое повторение яда на цели наносимый им урон увеличится на 10%. Тоже сейчас посмотрите, как тут что происходит. Тут у нас будет важную роль играть расстановка, насколько помню. Нам нужно будет выставить героев так, чтобы наших ДДшников он не цеплял. То есть мы по углам там расставляем наших дэмэдж-дилеров, чтобы он их не трогал. И там уже будет танк, потом какие-нибудь помогательные ДДшники, вроде как даже через сопротивление мы их там собирали. Короче, как-то вот так. Босс Виньяра увеличивает урон навыка героя, наносимые одиночной цели, на 50%. То есть все навыки по соло-таргету наносят на 50% больше урона. Также за каждое рассеянное усиление у босса герой получают 25% бонус к атаке на 15 секунд. Пассивный навык. Если щит босса не рассеян в течение срока его действия, босс получает одно повторение нерассеянного эффекта уменьшения урона на 10%. И также эффект суммируется до 10 раз. То есть мы можем вообще на 100% ему увеличить деф.
срок действия не ограничен. И также при максимальном количестве повторений эффекта босс уйдет в состояние неуязвимости. То есть мы ему просто не будем наносить урон. Боевой навык. Босс получает щит на 10 секунд и эффекты усиления защиты и уменьшения урона на 30% на 10 секунд. Урон, нанесенным боссом во время использования щита, не засчитывается в статистику. Так, и ультимейт. Наносит урон холодом врагу, рассеивает все его усиления и со 100% шансом накладывает эффекты оледенения на 5 секунд и штраф к атаке на 10 секунд. Сейчас вы увидите, как это что происходит вообще. Вот этот пират, сейчас я вам покажу, я ему дал точности, сейчас она положит щит на себя и, допустим, это как для примера, вот его ульта получается, мы своровали щит и герой остался без щита, ну точнее босс. Поэтому здесь нам нужны будут герои, которые рассеивают щит. И также сейчас еще один вариантик покажу. Не покажу. Короче, есть первый вариант. Это герои, которые рассеивают щиты. Их не так много, но из тех, которые у вас будут, можете по сортировке сделать. И уже исходя из этого подбирать себе команду. Вот, в принципе, весь список героев, которые могут рассеивать щиты. Либо с ультимейта, либо с боевого. Но также учитывайте, что команда у вас должна наносить именно урон по соло-таргету. Это первый вариант, который я вам предлагаю. Второй вариант, это если у вас есть питомец, сундук. У меня пока питомцев тут вообще нету. Вот суть какая, что мы будем через Виньяру. Это я вам уже в обзоре покажу на боссов более подробно. Так что, в принципе, советую всем сундучок подскрафтить. Мы можем через Виньяру боссу вообще не давать кастовать свои навыки. Мы будем, получается, вешать сундуком замедление и Виньярой просто сбивать ульту. Это я вам уже покажу, когда буду делать пачки на этих боссов. Босс Крисос. Простые атаки героев однократно наносят некритический физический урон в размере 100% от атаки. И также, разбив щит босса, герой получает 50% бонус к атаке на 10 секунд. То есть тут идет уже намек на простые атаки, то есть на неустрашимых. Так что, в принципе, круче, чем неустрашимость, сюда мало кто зайдет. Пассивный навык босса, когда у босса есть многослойный щит, накладывает на всех врагов одно повторение эффекта ослабления. Когда на нас этот эффект, мы получаем на 30% больше урона. Эффект не рассеиваемый. Также герои, у которых есть способность для рассеивания щита, могут рассеять до 20 повторений многослойного щита за раз. То есть тут нам ставится лимит. Также обратите внимание, что цикл тоже по 9 секунд. Совершает 3 атаки священным огнем. Каждая атака наносит случайному врагу в радиусе действия урон огнем и 100% шансом рассеивает усиление врага. То есть с нас будет снимать усиление. И также босс получает 20 повторений многослойного щита на 10 секунд. Многослойный щит — это мы должны совершить удар, и с каждым ударом, получается, мы снимаем 1 стак. Также ультимейт наносит урон огнем всем врагам на карте, бьет по всей карте, да. И со 100% шансом накладывает эффект штраф скорости атаки на 50%. И также он получает 40 повторений многослойного щита на 20 секунд. То есть поэтому здесь и было ограничение на снятие. Ну также давайте посмотрим, что тут вообще происходит. Сейчас вот нашего пирата тоже мы тут активируем после ульты, но здесь уже, скорее всего, не через него придется бить. Вот он снял до 20 стаков, больше не дается. Такие вот дела. Так что тут, скорее всего, чисто через неустрашимость. Босс Тамар. За каждое повторение ослабления у босса получаемый им урон увеличится на 5%. Эффект суммируется до 50 раз. Также за каждый тип ослабления у босса наносимый им урон уменьшается на 10%. Ограничение 5. Пассивный навык босса бьет по врагу молния каждый раз, когда тот получает усиление. И наносит урон молнией со 100% шансом рассеять усиления, которые есть у врага. Но рассеивает одно. Это тоже важно учитывать на боссе, потому что когда мы будем что-то там юзать, какое-нибудь бессмертие, да, если оно будет одно, она его снимет сразу же. То есть, если мы активируем усиление, то нужно активировать сразу 2. Эффект применяется к одной и той же цели раз в 18 секунд. Боевой навык накладывает на нас штраф к атаке на 10 секунд и также рассеивает у нас усиление. Ограничение одно. И ультимейт. По всей карте выпускает шторм, который наносит нам урон и кидает запрет усилений. Не написано почему-то насколько. Ну, по идее, на 10. И с вероятностью 100% накладывает на не имеющих усиления врагов ослабление оглушения. То есть нам нужно иметь здесь перед ее ультой усиление какое-нибудь хотя бы. Но напоминаю, что если мы просто кинем усиление одно, она его снимет. То есть нам нужно кидать сразу 2. Чтобы одно из них оставалось. Сейчас также просто попробуем попинать. Вот все, пошла она накладывать всякие ослабления. Усилений на нас вообще по сути нету. А нет,
были. Да, тут этот Скар, скорее всего, накинул, поэтому мы не словили стан. Сейчас еще раз цикл пройдет, посмотрим, идут ли в зачет нерассеиваемые усиления, которые на нас есть. Потому что бывает так, что усиления, которые не рассеиваемые, они не учитываются. Сейчас посмотрим, как на этом боссе. Да, здесь все учитывается. То есть тут кто-то у нас кидает нерассеиваемое усиление, и оно идет в зачет. На этом, в принципе, все. В скором времени постараюсь подобрать какие-нибудь команды под боссов. Также разберемся, каких лучше бить в первую неделю, исходя из тех баннеров, которые, в принципе, были уже у новичков. У меня также твинк есть, и я, в принципе, слежу за событиями, которые у новичков происходят, чтобы вообще, в принципе, понимать, чем им можно отбить и какие герои вообще у них есть. Поэтому следите за новостями, подписываемся на канал. Также можете вступать в телеграм-группу, она в описании. Всем спасибо за просмотр, до скорых встреч, всем пока.